Эта песня посвящена великому мировому лидеру. Надеюсь, она вам понравится. И ему тоже. На американский сингл мы отвечаем своим хитом. Песня «Владимир Путин молодец. Казань». Почти 1,5 миллиона просмотров в интернете. Владимир Путин и сказал, жить лучше будем. Владимир Путин молодец. Политик, лидер и борец. Наш президент страну поднял. Россию Путин не предал. Эта песня в поддержку президента. Я ее охарактеризовал бы следующим образом. Песня «Владимир Путин молодец» — это своего рода антибиотик от революции и виагра для оппозиции. Этот антибиотик автор песни Олег Лихачев предлагает ввести и в Европу на конкурс Евровидения. Лихачев уверен, надо приобщать людей к истинным ценностям. Не все же им слушать бородатую Кончиту Вурст. Всевозможным бородатым ОНО, а также, к примеру, Джамали с песней с антироссийской риторикой, выставить на Евровидении 2017 в Киеве песню «Владимир Путин very good».